И вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». Еще раз здравствуйте, с вами вновь я, Костян, канал «Это не диалоги о рыбалке». Мы с вами вот у этой черной дыры. Есть у меня часик перед садиком. Решил маленько это подергать, может один-два ударчика в руку будет, если повезет за этот час. Подъезжал сейчас к знакомому, они вчера сидели, у них в 4 часа один клюнул и один в 5 часов клюнул. Вот получается, сейчас доходит уже 4 часа. Посмотрим, может и мне повезет сегодня. Место выбрал на обум прям. Здесь течение получается. Глубину не мерил, но глубоко. Камеру мотает. Не настраивал, потому что настраивать надо груз к ней цеплять, чтобы нормально поднастроить на конус. Непонятно, куда еще течение, куда его сносит. Короче, времени на все это нету. Говорю, буквально у меня часик. Попробуем, потыркаем. Раньше как-то на это место я выезжал, бывало, клевало неплохо. Но он говорит, сейчас что-то на контачку вообще хреново берет. А мы попробуем порыбачить. Не хотелось упустить эту погоду, метель эту. За бортом практически ни хрена не видно. Ветер не сильный, но метет здорово и тепло на улице. На камере включил инфракрасную подсветку. Как уже заметил это уже давно. Налима, как бы она даже приманивает. Он начинает нападать на камеру. Может, она чем поможет. Посмотрим. Мотает ее там нормально так. Как бы не сильно конус сносит. Значит, течение не особо сильное. Но для камеры достаточно, чтобы ее мотать. Как я понял, идет в сторону туда течение. Значит, камера тоже смотрит куда-то туда, в ту сторону. Конус у меня получился правее от нее. Не рассчитал, я не думал, что здесь будет давить в ту сторону. Ну ладно, говорю, времени на все настройки нету просто. Сейчас уже надо караулить поклевку, если она будет. Все та же у нас дуба Шимана, медный конус, наживка сегодня ёрш резаный. Будем пробовать. На дне, получается, покрутил. Там у нас ил, камни вперемешку. Где-то примерно тут я раньше переметы ставил. Тут налим на переметах здорово засыпает быстро. Хотя клюет, крупный ловится, но снет. Я так думаю, за течение, которое здесь крутит, оно то туда, то сюда. Как-то их уматывает, короче, здесь. Может, увидим, налимем рожу в камеру, если будет нападать. Лим мимо камеры проплыл. Вроде такой неплохой. Блин, не успел включиться. Он прям чуть-чуть маленько над ней проплыл. Смотри, что, на конус 0 эмоций. Интересно. Так, получается, на так смотрим. Блин, он прям в сторону конуса поплыл. Тут плыть-то ему 70 сантиметров. Значит, не наш, мимо, видать, пошел. Елки-палки. Интересно, почему он проигнорил. И на камеру не напал, ни на конус. Вот он. Не сверни. Мимо он не прошел.
такой к трешечке. Блин, с монитором прям так опасно вытаскивать их. Взял хорошо. Интересно, почему он медлил, где он так долго плавал. Ух ты, ё-моё, узел у меня завязался тут. Узел нам не нужен. Быстрее, быстрее, Костян, торопись. Времени прям на все мало. Какую пору, блин. Проскочить успел. Кого я тут узлю-то? Сам ничего не понял. Ёлки-палки. Надо такие заминки, а. Так временно все ограничено. Так, еще один узелок. Давай, давай, быстрей. Чем больше торопишься, по-моему, тем дольше получается. Ага. Так. Да что у меня отмоталось тут? Ё-моё. Еще берет. Не путать ничего мне тут. Жареночек. Так, сейчас наживку получше наживлю. Что-то там еще мутит. Может, еще один ходит рядом. Что-то муть прям. Может, камеру какой толкает. После этого, считай, только опустил. Практически пара минут и клюнул на второй. Еще поклевочка. Еще трешечка. Чистенькие налимы, белые. Считай, тут у края притора сижу, Енисея. Вот этот толканул камеру, но не в лоб, а сзади, видимо. Потому что муть пошла, бац-бац, камера сдвинулась. И буквально через 30 секунд поклевка. Опять муть пошла. Непонятно, налим нет это. Ага. Вот он. Че, они с тыла заходят к ней? Стандартные трешки. Фу, кайф. Глубоко. Блин, как у меня тут кусочек слетит, не слетит. Маленько поднапялить еще. О, опять там муть.
Палатка маловато для активной контачки. То за 20 минут я выдернул уже 4. Прям вовремя я приехал. Вовремя расположился. Опять муть пошла. Непонятно, то ли это налим, то ли течение крутит. Не берет, значит не налим. GoPro. Ага, блин, хватанул, только хотел камеру выключить. Тяпнул-то неплохо так. Непонятно, сорвал, нет. Ё-моё, такой прищепон жесткий был. Не успел подсечь. Блин, есть там наживка, нету. Вроде и не кольнулся. Смотри, что раз ударил и все. Блин, конус спутал, падла такой, а. Получается, он у меня встал вот так. Ладно, перенажимся сразу. Так, что у нас повкуснее-то надо прицепить. Давай хвостик прицепим с икрой. Давай, может, не отскочил еще. Утонул мне конус. Так, я думаю, он бы повторил бы. Потому что удар жесткий, хороший был. И я его не уколол. Налимы тут, конечно, да, симпатичные. Не грязные. Пузики белые. Вот он в камеру тычется. Пум, пум. Глаз подставил. Сейчас, наверное, развернется к конусу. Но это не крупный. Иди вот, жуй. Полтора-два килограмма, наверное, такой примерно. Смотри, что не берет. Ушел. Время мое выходит. Буквально 15-20 минут осталось. Надо быстро собираться и стартовать. Здесь еще воды вон до хрена. Главное не влипнуть. То еще опоздаю в садик. Успеть доскакать до дома, переодеться и быстренько туда. Ну, за 20 минут я успел 4 выдернуть. Может, и за эти 20 еще что-то выдерну. Вот, подошел опять. Морда у камеры. Вроде назад сдает. Может, хапнет сейчас.
Что такое? Что у него актив-то пропал? Вроде ходит рядом, блин. Должен же этот стук почувствовать. Ну давай, блин. Бабахни еще разок, да я поехал. Смотри, это уже второй подошел и не стукнул. Что у нас со временем-то? Да, 10 минут еще можно постучать. Если я все правильно рассчитал. Все, друзья, пора собираться. Можно было, конечно, часик еще посидеть, но, говорю, времени у меня абсолютно 0. Ну и так, в принципе, неплохо. Буквально час рыбалки, 4 налима, 1 сошел, 2 подходили, но не взяли. Отлично. Всем ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. И до встречи на реке. До встречи завтра.